Здравствуйте, меня зовут Владимир Суменко, вы на канале 1 метр, мы занимаемся профессиональным ремонтом под ключ. Сегодня мы приехали в хорошо известный уже нам ЖК «Лесной квартал» в Броварах. Кто смотрит мой канал или следит за моими видео, в прошлом году я сдал здесь две квартиры, двухкомнатную и трехкомнатную. По двушке обзора не было, и сегодня мы исправим эту ситуацию, и сейчас пойдем ее как раз и посмотрим. Что касается трехкомнатной квартиры, то в качестве промо скажу, что заказчики пригласили нас к себе в гости, заценить, как они обставили квартиру, как они наполнили этот интерьер. Напомню, нашему ремонту уже год, то есть сдал ее весной 2019 года, сейчас на дворе март 2020. Соответственно, мы отснимем видео, за что заказчикам огромный респект и благодарность за такую возможность. Но возвращаемся к нашей двушечке. Значит, это двухкомнатная квартира, которую мы перепланировали. У этих двух квартир одни хозяева, поэтому одна квартира была заточена под жилье, вторая квартира больше для работы. То есть это некое такое пространство для творческой работы. Как это все выглядит, мы сейчас посмотрим. Пошли в квартиру. Вот мы поднялись в квартиру, сейчас я нахожусь в такой вот объединенной студии, мы эту квартиру ранее перепланировали, это была отдельная спальня, отдельная кухня и отдельный коридор. Сейчас все это представляет одно единое пространство, такой себе open space для творческой работы. Значит, пойдем с самого начала, посмотрим, как эта квартира выглядит. В этой квартире очень много лофтовых элементов. Сейчас подробно на них остановимся. Допустим, вот как эта стена при входе, это реально кирпичная кладка от застройщика. На углу у нас есть бетонная колонна, то есть все это дело мы слегка поправили и окрасили в белый цвет. Такая брутальность придает некую изюминку этому интерьеру. Значит, по правую руку от меня находится силовой щит, слаботочный щит, но сегодня мы в технические детали внедряться не будем. Я думаю, тот, кто смотрит мой канал, и так знает, что там этого хватает добра с избытком. Значит, двигаемся дальше. Туалет. Значит, туалет у нас выполнен вот в таком стиле. Есть серый керамогранит с мебельными элементами вот в цвет дуба. За этими дверцами разместилась входная сантехническая группа, разместился бойлер и инсталляция с подвесным унитазом. Также есть небольшой рукомойник с подвесной тумбой, которая скрывает коммуникации. Двери — это компания Родос, такая добротное полотно, добротные двери, бесшумные замки, скрытые петли. Короче, выглядит оно все очень классно, на ощупь тоже очень добротное. Ванная комната. Ванная комната у нас выполнена в таком же стилевом решении. Тоже серый керамогранит на полу, на стенах. Ванна у нас металлическая Кальдевей. Мы ее всю запениваем для того, чтобы было меньше теплопотерь. Все тумбы вот под мойкой, под умывальником и шкафчик, они навешаны на стену. Они не стационарно стоят на полу, они подвешены. Туалет-ванна у нас с теплым полом, проходная зона, кухня у нас под плиткой также с теплым полом. Да, раз уже мы начали о напольных покрытиях, здесь присутствует два вида напольного покрытия. Есть керамогранит серый, по которому мы сейчас идем, и есть ламинат под цвет дуба. В принципе, вот стилевое решение, оно выдержано по всей квартире. Значит, теперь мы перемещаемся на кухню. Кухня у нас зонирована таким вот отдельным карманом. Есть барная стойка с такими вот подвесными светильниками. Сама кухня выполнена также вот в цвете дуба с элементами или с черными там вставками, так сказать. Задняя стенка, вот фартук в данном случае, да, это опять же вот элемент лофта, да, это реально бетонная колонна, которая просто вскрыта лаком. То есть опять же такие вот элементы брутальности, они присутствуют. Компоновку кухни мы обсуждать не будем. Здесь, в принципе, все компактно, все как бы лаконично. Но так как функционал этой квартиры предусматривает по большей части работу, а не проживание в ней. Но все необходимое, там холодильник, морозилка, плита, духовка, вытяжка, мойка, все присутствует. Далее, опять же, мы сейчас в одном пространстве, да, проворачиваемся. Это студия, где непосредственно люди будут заниматься фотографией. Потолок, обратите внимание, также в бетоне, то есть половина квартиры у нас подшита гипсокартоном, половина вот оставили в бетоне, и на этом участке у нас разместился
трековый такой вот светильник в форме прямоугольника. И также присутствует реечная конструкция. У меня на канале есть видео, как она собиралась. Ну, вы можете увидеть, как это все сейчас сочетается в интерьере. Опять же, все пытались подогнать под цвет дуба, все элементы. Жалюзи, цвет дуба, реечная конструкция, напольное покрытие, кухня, ну и вообще мебельные конструкции по квартире. Поехали дальше. Значит, здесь есть такой некий образовавшийся коридор. Раньше это был коридор, с которого был вход во вторую спальню. Эту часть полностью зашили большим встроенным шкафом. Смотрится классно, функционал, блин, сумасшедший. То есть сюда можно засунуть слона, как мне кажется. Шкаф классный. Так, ну и, собственно, наша спальня. Это одна спальня, которая осталась. Она тоже служит неким таким импровизированным рабочим местом. Она выкрашена в немножко другой цвет, тоже синей гаммы, но он более светлый, такой ближе к голубому или даже какой-то морской голубой. По наполнению все то же самое. Белый, голубой, серый и дуб. Очень много зон у нас выделено кирпичиком декоративным. Это гипсовый декоративный камень или кирпич, который мы клеили, забивали швы и выкрашивали все в белый цвет. То есть часть кирпичика у нас декоративного, часть кирпича у нас настоящего от застройщика. Ну, на балкон мы выходить не будем, там сейчас очень много вещей. Значит, у нас присутствует два балкона, один закрытый, это вот выход со спальни, и второй балкон у нас с кухни, он открыт. Там просто плитка на полу и плитка на парапете. Ну, наполнение вы можете сами посмотреть, я сейчас выйду из кадра, а вы пройдетесь по квартире и посмотрите, как она выглядит. Вот такой вот был легкий, непринужденный обзор этой квартиры. Если понравилось, нажми лайк, подпишись, жми на колокольчик, чтобы не пропустить обновления. Еще раз напомню, что очень скоро выйдет обзор трехкомнатной квартиры, где мы сделали ремонт ровно год назад. Заказчики дали нам возможность такую прийти, заценить интерьер и вообще посмотреть, как они обжили эту квартиру. А для меня это просто уникальная возможность посмотреть на свою работу год спустя. Конечно, я думаю, это будет интересно, это будет занимательно, и тем более это будет полностью обустроенный и наполненный интерьер. Что на моем канале большая редкость, потому как мы делаем ремонты под ключ и выходим с квартиры на этапе, скажем так, неполного наполнения, да, то есть ремонт готов, но нету некоторых элементов, нету, может быть, какого-то декора, соответственно, тяжело или иногда даже невозможно увидеть, как бы этот интерьер выглядел в наполненном состоянии. За это отдельное спасибо заказчикам еще раз, и, конечно же, ставь лайк, подписывайся на канал, до новых встреч, пока!